Я хочу быть ребенком, наивным и смелым, ничего не бояться и верить в добро. Я бы снова писала по черному белым 2 + 2 = 4, конечно, равно. Я, конечно, боялась бы в школу без сменки и, конечно, бежала бы первый звонка. С каждых чашек молочных спевала бы пенки и не знала бы вовсе, что значит тоска. Я боялась бы папу и маму, наверное. Я боялась бы поздно вернуться домой. Мне казалось бы, все в этой жизни бессмертным, и ничто не тревожило бы детский покой. Я хотела бы плакать от ссадин и шишек, и не плакать от горя ушедших людей. Я без всякой любви целовала бы мальчишек. Я б ребенком была среди этих детей. Но, похоже, я выросла, стала огромной, беззащитной и доброй, хорошей и злой. И домашней я стала, и стала бездомной, и тяжелой я стала, и стала простой.